легендарное возвращение рубрики моего канала, а именно рубрика выживания на одном блоке официально продолжается. Ну что, ребят, всем привет, и с вами всегда я, Дарзи. Ну и что ж, наверное, большинство из моих подписчиков даже вообще ничего не понимает. И зараз мне не хочется сказать, Дарзи, что это такие, чего ты сказала нам, даже легендарного легендарное возвращение рубрики одного блока, а у тебя тут все уже построено. Ребят, если вы не знаете вообще, про что эта тема, то вам надо подавить от вот видео. И, кстати, вот это вы тоже подвидите. И уже тогда вы возвращаетесь до просмотра этого видео. И тогда вы все поймете. С этого момента у меня уже улучшилось качество видео, монтаж и увеличилось подписчиков. И я за это вам очень сильно благодарна. Ну а вы подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Ну и что ж, погнали! Ух, что ж, ребят, мы уже зашли в цей легендарный мир. Я сюда дуже долго не заходила. Паук, давай-ка ты это свалишь отсюда. Давай, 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 Опа. Мы выбыли нитки. Также у меня есть эта стойка, она просто легендарная, ребятки. О, я помню, как мы хотим с вами сделать крышу в другой части. А мы не успели, к сожалению. Давайте поднимемся, что у меня тут в сундучках. Вау, я помню эти штуки. Тут, к сожалению, у меня ничего нету. А все нормально. Так, давайте разложим те предметы. Ну и что, ребят, я уже разложила все, все. И мы можем приступать до нашей работы. А именно, что я хочу сделать зараз? Давайте я вам зараз предлагаю покопать блок. А, и кстати, вы наверное меня хотите спросить, что это за конструкция? Я вам расскажу, что если вы подпишетесь и поставите лайк. Давайте, даем на это 10 секунд. Ну что ж, ребят, время уже прошло. А, Ё-моё, дождь пошел. Хм. Ну ладно, бачу, вы подписались, а? И я могу рассказать вам, что это за конструкция. А это конструкция для защиты от мобов. Рассказываю, как это все делается. Тут спавнится моб, например, враждебный. И если тут спавнится крипер, у меня есть возможность быстро отсюда отойти, и он тогда не взорвется. Потому что он будет в этой клетке, и он будет не сможем вообще двигаться. А я копаю блок. Вот так начинаемся и копаем блок. Если в нем мирный моб, ему не надо. Я открываю один из люков. И он выходит себе нормально, как ни в чем не бывало. Вот так вот, ребят. Ладно, погнали уже копать блок. А, кстати, пока я копаю, будь ласка, подпишись на мой канал и поставь лайк. Дякую. Ребята, у меня следующая фаза. Слово стоило мне на чуть-чуть отлучиться от вас. И вот, уже следующая фаза. Так, ну и что ж это будет? Я не знаю, что это моя будет за фаза. но давайте поднимемся. Хм. Как думаете, что это за фаза? А в принципе нам сейчас все покажут. Вот это какая-то лесная фаза. Кстати, тут уже могут быть спавнуться всякие медведи. То, что туда вам на какие дерево выпадают такие. Да, и снег. Значит, это снеговый вид. Ой, как это сказать вообще? Э, ладно, не важно. Ребята, Поки... Нет, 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 нет. Поки вы не бачили, у меня тут пес. Сюда подошел, блин. Ребята, мне дуже жалко, что я его вбила. Але я мало это сделать, то, что он бы побывал мне в овец, и я бы не смогла сделать кровать. Ладно, а тем часом мы продолжим. И знаете, на всякий случай, я сделаю тут вот такую простройку, чтобы никто не смог выйти отсюда, и я могла всех затримать. Вот так вот. И поставим сюда щедри, чтобы никто не зміг выйти. Тільки я зможу выходить звідси. Так, а тут, кстати, двері у меня уже вдома установлены, так что давайте продолжим копать тут. Я зараз буду. Давайте зараз подумаем, де я буду маршати. Я думаю, десь тут. І зробити тут якийсь міні-ліс, можна сказати, щоб я могла тут вирощувати дерева і добувати з них древесину. А тим часом дощ ще не закінчився. Я просто в шокі. Якийсь дуже довгий дощ. Хоча в моїй історії Майнкрафта були ще й подовші дощі. Набагато довше. Але якийсь цей дуже довгий вже йде. И все плюс раза. А, кстати, давайте поднимемся. Зараз можем мы скрафтить кровать и ляжем спать. Потому что пить час разы Игрок может спать. А, кстати, кровати у меня тут нет. Так что надо будет рубить ножницы. И вырезать шерсть у овец. Раз. И два. И три. Да. Готов. Так, теперь нам хватает на кровать. Только давайте поднимемся че есть у нас тут оборвник. Mm -hmm. mm -hmm. oh. О! Как раз таки синенький. А я хотела себе синий кровать. Нам подходит. Такие. Yeah. Давайте вот тут доски. У нас тоже есть. А, блин, надо же сначала прокрасить 6. А у меня есть 4. Нам повезло. Так. Я даже не набачила это, что мне не выпадало шесть, Если честно. Так. Ладно, ну, давайте уже скрафтим наконец субить у кровать, чтобы пропустить всю грозу. Кстати, а напишите в комментариях, чем нравится вам дождь в Майнкрафте. Чей нравится. Опа, а я уже тем часом сплю. Так, закончился этот дождь. Ну, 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 Да! Получилось. И день настав, и дождь закончился. это а хорошо. И сейчас это значит, что нам снова треба копать. Блин. Так. Нет, это не туда, блин, люк поставлю. Я тогда ненавижу, когда эта машина ломается. Будет потом надо чинить. Так, все, ребят, все готово. А это значит, что мы можем продолжить копать наш блок. Так, я уже закончила копать. И мы можем достроить цей участок. Раз, два, три, четыре, пять. Так, давайте еще расширим тут чуть-чуть. Вот так вот. Якось так. Ой, смотрите, конечно, нам хватает чего Я даже Хватает тут же дуже бату Так, давайте это все расширим. И потом посажем туда, на эту вот площадку. Саженцы, дерев. Опа, опа, опа. Ну и куда еще от Четыре блока земли. Пиндюрим. Так, окей. Давайте найдем сорняки. У меня есть, да. И костная мука у нас тоже есть. Давайте посадим. Раз, два, три, четыре, и колечки сюда, пять. Погнали. Е. Давайте все Да нет, это дерево, кистьевого. Так. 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 А це? Не, не це дерево какое-нибудь недурощее. Не хочу вырастать. Давайте сделаем еще себе топор, чтобы можно было быстрее робити это дерево. Угу. Так. Ей. Готово. ого, у нас даже большое выросло. Так. Так, ребят, я уже дорогу от дерево. Офигеть, тут так бац, сажен в него посыпалось. Ладно? Так. Вот. Давайте теперь начнем строить крышу. Я думаю, дерева у нас достаточно. Давайте попробуем построить. Можно еще сделать как-то так, надо, чтобы этот чердак был ну, таким каменным. Ну, так в города, по крайней мере. Давайте тут поставим камень тоди. И, кстати, если у нас сегодня получится достроить дом, оцени его от 1 до 10 булавка. Мне будет дуже интересно, бы вы считаете мои умения в строительстве. Так, ребят. Фух, я наконец-то уже достроила крышу, и эту лестницу можно убирать. Ну и слава богу, слава богу. Так, ну, если честно, запекло чуть-чуть. Але на самом деле я її построила быстро. Хм. швидко. Ось вот такие у мене поки що домик. Жалко, що я пока что не можемо вставить. Ну тому що самі понимаете, у мене ще не той біом, у мене зараз другий біом взагалі. Я знаете что я хочу сказати? Давайте зробимо фонарики. Вот Вот, оти. Так, для чего нам надо самородки и факелы? Разные крифты. Да ё-моё! Не ставлю... Не став. Ребят, кто сталкивался, повысит с такой проблемой? Если да, то напишите мне, будь ласка, в комментах, что это за фигня, фигованная какая-то. Бо у меня такого не было еще. Это первый раз. Я не знаю, что с этим делать. О! Зараз, походу, нормально. Так, давай теперь сделаем фонарики. Раз, два, фон. готово. Два, два фонарика есть. Я думаю, тут даже зараз сделать полки и повешу сюда фонарики и еще куда-нибудь сюды. Так, хорошо. Кстати, интерьер. Давайте сделаем интерьер. Еще одна из самых моих нелюбимых любимых когда я поражаю. Вики дом в Майнкрафте, выживание, например. Это переноска вещей. Их так бывает вообще. Но я думаю, ребят, это мы уже сделаем в следующем видео. И уже пора прощаться, потому что это видео реально уже чуть-чуть выходит длинным. Если вам понравился такие фон... Если вам понравился такие фон... Это ё-моё! Если вам понравился такие формат видео, выживание, выж... обычное выживание, выживание хардкор, короче, разные виды выживания, пишите мне в комментариях либо просто ставьте лайки. Я подавлюсь, если это видео набирает, ну, там пару лайков, я понимаю, что вам это нравится этот контент, и я снимаю еще одну часть. Вот так вот. А если вам не нравится, напишите мне в комментариях, и я, ну, перестану снимать эту рубрику. Ну, прям не навсегда. Просто время перестану снимать свою рубрику, потому что вам все нравится. И на следующих видео, если вам захочется подавать такие адмены контент, пишите мне в комментариях, Дарзи, сниму выживание. Вот так вот. Ну, все. Мне кажется, уже пора прощаться. Ребята, я парю в воздуху. Ладно, давайте слезем. И, ну, что же, ребят, с вами была я, всегда я, Дарзи подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, ну и скоро побачимся. Давайте, пока, пока.